Приветствую любителей аудио. И сегодня, я думаю, у нас будет интересный экспириенс, который вам покажет звучание MQA, звучание и обычного CD-диска. Но он необычный, потому что здесь, в общем-то, присутствует очень мощное противостояние. MQA показывается на более дешевой технике, это та самая современная аппаратура, но она в почти 2,5-3 раза дешевле и используется классическая аудиотехника в формате обычного CD, даже я бы сказал, даже не обычного CD, а все того же MQA, который использует только первый слой, который является, типа CD. Часто считается, что это даже хуже, чем CD, но вот я послушал, он не хуже CD, он CD. Это CD. Вот. Но мы послушаем на высококлассном, относительно высококлассном. У меня топовый CD-проигрыватель Music Note CD Mu 13 Pro. Балансный. На двух чипах Saber ES 9020Q2M. Это стереофонические мобильные чипы, но их два там. Плюс, если мы когда слушаем его просто как CD-проигрыватель, там еще есть ламповый выход на ESS 82 на лампочках. Да, это та самая убогая ламповая технология, которая не умеет звучать, а вот сегодня-то так это все звучит, так звучит, что аж не знаю, как это звучит. Вот. И второй вариант — это использовать сверхсовременный, но бюджетный ЦАП SMC LD200 с возможностью полноценного проигрывания MQA в 352 кГц. И несмотря на то, что сзади у меня фотография 88,2, это другой диск я включал. Сегодня я включал Diana Krall. Это MQA Studio, это высший уровень MQA, который прям в студии готовился, и он 352 кГц. Вот, к сожалению, мой аппарат не показывает, сколько бит, поэтому здесь я не знаю, сколько бит, 16 или 24. Тут, не могу вам ничего сказать. Но, тем не менее, это вот прям вышаг. Но вот вы сегодня и сможете оценить MQA 352 кГц и обычный старый добрый CD, но CD-проигрыватель. Источник все один и тот же. CD-проигрыватель Music Note CD Mu 13 Pro. Просто я его либо по коаксиалу цифру подаю на ЦАП, либо я просто беру с баланса с него. Сразу скажу, что так как сам CD-проигрыватель стоит около 170 тысяч рублей, если вы зайдете на Али, он там стоит 30 тысяч рублей. Но прям вот не обольщайтесь, потому что там еще добавьте доставку и добавьте налог. Вот, и у вас получится 170 тысяч рублей за этот аппарат. Вот, аппарат шикарный, но и в компании он является вершиной и топом. Сегодня 13-я модель сместилась в 15-й, но я 15-ю не стал покупать, тоже мог. По той причине, что там стояли очень дорогие, очень редкие лампочки, которые я потом нигде не найду. И стоят они по 35 тысяч за одну лампочку, да ну ее нафиг. Но прошло время, где-то наверное, с полгода-год, и компания одумалась, или там те, кто продают эти аппараты, одумались, или еще что-то там произошло, или они там подменили. Короче, сегодня эти 15-е продаются на достаточно дешевой лампе 6922. Это вообще не современный 15, это совсем не то, что когда я выбирал, да, на американских лампах. А может, лампы просто американские кончились. Вот, на 6922. Просто он тупо дороже стоит, поэтому вообще в этом смысла не вижу, потому что современный 15 тогда ничем не отличается от 13-го. Вот и все. Но это топовый аппарат компании, но по личному моему рейтингу я бы его оценил как предтоповый класс. И я не скажу, что это топовый, но это высококлассный аппарат, но тот DVD-проигрыватель, DVD-стандарт компании Krell, что у меня есть за $8000, он звучит круче.
причем ощутимо круче, и он очень старый по сравнению с ним, да, куда же технологии пришли, обалдеть, не знаю, куда они там пришли, но не туда явно. Вот. Я хотел бы просто сказать, что, ребята, ну вот кто свято верит в то, что сколько там бит и сколько там герц, хайрес и так далее, это лучше, но это полная чушь. Это зависит от класса аппаратуры. Если вы купите какой-то аппарат за 1 000 000 рублей, и он поддерживает хайрес, он его покажет как хайрес. А если вы купите какую-то лабуду бюджетную с этими же хайрезами, то она будет звучать как лабуда, которая умеет еще хайрезы. То есть она, вот это то, что он называется хайрез, он в 99% будет звучать значительно хуже обычного CD на крутой аппаратуре. И это факт. Я послушал, посравнивал, и всегда так получается. Вот, вы можете сами себя убеждать, но это просто банальное, я бы сказал, идиотизм. Вот. Переставайте быть идиотами, становитесь разумными людьми. Если вещь не дешевая и стоит дороже, но не поддерживает хайрезы, все равно она будет звучать намного круче, чем какая-то лабуда задешево, которая поддерживает какие-то сверхтехнологии. Понимаете, чтобы эту сверхтехнологию показать, нужно дорогую начинку. В дешевой начинке это ничего не даст. Вот и все. Вот. И это не эмпирические какие-то умозаключения, это вот реальная практика, реальное сравнение, и все. То есть, если бы это было бы наоборот, я был бы только рад, вот честно вам говорю. Но, к сожалению, ни одного случая такого противостояния я не заметил. Кроме того, некоторые, вот я почитал много форумов, все пишут, MQA это полная чушь, это фейк, она ничего не дает. Ребята, прежде чем это писать, надо иметь нормальную аппаратуру. Ну зачем на аппаратуре класса помойного ведра делать выводы? А это очевидно, когда ты слушаешь и видишь, что вы вообще не слышите даже разницы, на что же вы там слушаете, не знаю. Вот поэтому специально для таких вот гениев, которые ничего не слышат, я записал сегодня MQA 352 кГц Diana Krall и Dire Straits. Я еще сейчас протестирую, посмотрю, что пропустит YouTube. Вот, но что-то из этого или оба будут в сравнении. А в худшем случае, конечно, ничего не будет, если там все забанится. Не знаю. Вот. Но вы можете сами послушать. Это настолько разный звук, что я не знаю, чтобы это не слышать, это насколько же должна быть убогая аппаратура, чтобы не слышать разницы. Я даже не представляю. Вот. Ну и сравнение у нас, я как уже сказал, у нас идет SMCL D200. И, кстати, сразу скажу, аппарат вот за свои деньги шикарный, очень крутой. Но я вот, когда его слушал отдельно, ни с чем не сравнивал, я прям вот думаю, какой офигенный аппарат, просто прелесть. Вот, потом начал сравнивать и расстроился. Но тоже, знаете, как расстроился? Сравнивал-то, вот он стоит вместе с мастер-клоком 65, а я такой раз и сравниваю его с аппаратом за 170. И такой, он хуже, явно хуже звучит. Ну, извините, он стоит 65. А аппарат, который звучит лучше, он стоит 170. Если у человека есть 170, наверное, да. Вот. Но просто его начинает дурить, ему объясняют. А этот вот за 170 он только CD играет. Чувак, он CD играет так, как никому более бюджетному, хоть что там играй, хоть там со CD, хоть DVD-аудио играй, оно так не будет звучать, как на хорошем аппарате обычный CD звучит. Просто если бы мы сравнивали аппарат за 170 тысяч, например, который умеет CD, и аппарат над более дорогой, чтобы он более высокий класс играл, со CD, но который, например, 340 тысяч стоит, то мы бы услышали, что со CD лучше. Но извините, когда мы сравним в обратную сторону, вы что, в своем уме? Это так не бывает, это бред. Вот. И поэтому, когда вы рассказываете, это новая технология, она куда-то ушла, куда она там могла уйти? Если это бюджетная вещь, все. Если сапоги кирзовые, они кожаными никак не станут. Хоть даже пройдет там 50 лет, 100 лет, они все равно останутся кирзовыми, они не кожаными. И куртка также там из дерматина, она придет в негодность через 3-5 лет, а кожаная, она будет и через 50 лет отличная. А вы скажете, кожаная, она же старая.
Ну, в своем уме, кожаная на кожаная. Классная аппаратура на классная аппаратура. Что вы говорите? Недавно также видел видео, где там рассказывали, что какой плохой аппарат Denon PMI SX1 за 230 тысяч БУ. Ребята, вот вы в своем уме. Ну, а надо покупать новую аппаратуру. За 230 тысяч вы купите Denon 1500 или 1700. Ну, сейчас он называется 1700, старый 1500, который 66 тысяч йен когда стоил. 1700. Вы в своем уме. Denon 1700 послушайте, а потом послушайте SX11. Чего вы говорите? Вы какую-то белиберду несете просто. Ладно, друзья, давайте переходим к прослушиванию. Слушайте, кстати, вот специально подобрал материалы, где бы было, во-первых, абсолютно ясно, где MQA, где CD, но не так ясно, что CD имеет на хорошем аппарате лучший звук. А специально подбирал, просто чтобы вы слышали, что есть разница. Но если бы я сейчас выбирал записи, начал бы выбирать, то вы бы услышали, что вопрос не в том, что MQA хуже. MQA бы был лучше, если бы аппарат стоил там 500 000 рублей, а не 65 тысяч рублей. Понимаете, решает не технология, решает стоимость аппаратуры и решений, которые в эту стоимость можно вложить. Вот этот вот миф, что это все маркетинг и в пустой корпус что-то, какую-то фигню засунули, так могут разве что англичане, да и то. Многие фирмы типа Нейма, они там такие дорогие детали делают, что даже когда глянешь, там можно прослезиться, а звучит это обалдеть как. Вот. И даже это не срабатывает. Теория. Поэтому покупайте более дорогой аппарат, получайте лучший звук. Если у вас денег ограничено, то покупать за эти ограниченные финансы, например, за 200 тысяч новый аппарат, это глупость. Потому что вы купите полную фигню. За 200 тысяч вы такой шикарный аппарат купите. Начиная от того же Denon SX1, а у меня товарищ вообще Denon даже SX1 продает. Я, конечно, не понимаю, зачем им это надо по такой демпинговой цене что-то там продавать. Вот это бред. Потому что такие аппараты, они стоят в среднем 350 тысяч. А по современным понятиям... я посмотрел, сколько стоит Marantz PM10. Это просто дичь, 1 700 000. Вы серьезно? Мой Denon PMI SA1, он просто космически лучше, чем вот этот вот Marantz 10 за 1 700 000 сколько-то тысяч. Да, кстати, вот там у меня знакомый его за 230 продавал. Я не знаю, вот как он там цены вот эти определяет. Какая-то такая эмпирическая, да, так сидишь, так гадаешь на кофейной гуще. Там 200 тысяч, 500 тысяч, 300 тысяч. О, 230 выпало, за 230 будут продавать. Наверное, как-то типа так. Я уж не говорю, с Японии притащить, там вес за килограмм идет. И каждый килограмм, я не знаю, сколько сейчас стоит, потому что сейчас, я знаю, сильно подорожал, но раньше было где-то 1000 рублей килограмм обходился с доставкой. Вот, и представляете, вы так заходите, например, на сайт ретрозвука и смотрите колонки Diaton DS77. HR или Z. Кстати, классные колонки, да, топ Hi-Fi вообще легко все отыграют вообще. Вот и вы такие смотрите, и там цена 72 тысячи. Вот я недавно смотрел, 72 тысячи. Ребята, колонки весят 35 килограмм, их там 2. 70 килограмм только вес, они помещаются в палетный борт, это минимум 10 килограмм, на самом деле побольше. То есть, грубо говоря, это 82 килограмма. По 1000 за килограмм вы платите доставку. 82 тысячи стоит доставка. И они продаются за 72. Причем я знаю, что они купили их вообще ни хрена не за столько. 35-50 тысяч йен, 35-50 тысяч рублей они стоили. Плюс доставка, то есть на самом деле у них цена там 110, 120, 140, без наценки просто. Они давно купили и продают. Это просто бред, это вот дичь такая, потому что сегодня можно какие-то вещи купить, которые вообще, по какой-то бредовой цене, потому что их покупали когда-то очень давно. Вот. Я также купил этот аудиофизики
Spark 3, который ритейл $3000 имеет, я их купил за 65 тысяч рублей. Там звук просто космический. Какие 65 тысяч рублей? Ну, блин, это просто, знаете, какой-то вот такая турбулентность рынка какая-то сумасшедшая, там, безумная, какие-то сидит какой-то гениальный профессор или сумасшедший профессор, и у него какие-то идеи, цены генерируются, он их просто на рынок выкидывает. Ладно, друзья, переходим к прослушиванию, слушаем, пишем свои впечатления и мнения. Betty Davis keys, but worst of all, young man, you've got a nostril disease.
you. You can add, subtract, multiply, and divide by 2. I know today is your birthday, and I did not buy no rose, but I wrote this song and instead I call it Popsicle Toes. Popsicle Toes. Popsicle toes are always froze. Popsicle toes. You're so brave to expose all those popsicle toes. You must have been Mr. Olympian with all that amplitude. How come you always load your Pentax when I'm in the nude? We ought to have a birthday party, and you can wear your birthday clothes. Then we can hit the floor and go explore those popsicle toes. You've got the nicest North America this sailor ever saw. I like to feel your warm Brazil and touch your Panama, but your Tierra del Fuegos are nearly always froze. We've got to seesaw until we unthaw those popsicle toes. Popsicle toes. Popsicle toes are always froze. Popsicle toes. You're so brave to expose all those popsicle toes. When God gave out rhythm, sure was good to you. You can add, subtract, multiply, and divide by 2. I know today's your birthday, and I did not buy no rose, but I wrote this song and instead I call it Popsicle Toes. Popsicle Toes. Popsicle toes are always froze. Popsicle toes. You're so brave to expose
told